Це громадські простір. Божія Це громадські проще. Це шатанаший танк. Яким пробирається. Так, а давайте зробимо, щоб сюди можна наробити. Я прийти хочу. Давайте я тут робити. московського опа! Гей, Московського опа!

В том числе я прошу принять это обращение в качестве официального заявления, правоохранительные органы Украины, службы безопасности Украины, прокуратуру Черкасской области. Сейчас в эти минуты, когда у меня назначено заседание суда на 11 утра в Состовском суде города Черкасса. На это же время одновременно назначено фиктивное собрание приходской общины Якобы кафедрального собора, людей, которые к кафедральному собору Черкас не имеют никакого отношения. Это фиктивное собрание, которое будет проходить без настоятеля, то есть без меня, без реальных прибежан, часть которых сейчас находится здесь, организовано неизвестно кем в Светском здании, в доме культуры имени Кулика Черкас. Никакого юридического никакой юридической силы это собрание иметь не будет. Более того, если они попытаются выставить претензии к Украинской Православной Церкви, Черкасской партии имущественной от имени этого эффективного собрания. Напоминаю, что кафедральный собор и земля под ним по государственному акту принадлежат юридическому лицу Черкасской епархии Украинской Православной Церкви. И не имеют никакого отношения и ни никакой религиозной общения. Ни реальной, ни формальной, ни эффективной. Как уже проходят заседания суда и чем они начинают зачеркаться в, в отношении меня, как гражданина Украины, как правозащитника, сотрудничающего с Организацией Объединенных Наций, вы можете видеть прямо сейчас. Это так называемые активисты, которые не дают нам возможности пройти в суд и, к большому сожалению, ни правоохранительные органы, ни другие силовые органы страны не могут защитить меня, как гражданина, от этих скандалов. Несколько дней назад активистами в этой потасовке была сломана рука одной из, из приказанок. Стоп,